Здравствуйте, с вами Джолин Атлет. Сейчас я вам расскажу, как записывать системные звуки в Logic Pro X на Mac OS. Для этого нам потребуется скачать программу SoundFlower. Ссылочка под описанием. Скачиваем, запускаем, устанавливаем. Жмем продолжить. Опять продолжить. Принимаем и продолжаем. Жмем установить. Программа устанавливается. После того, как мы ее установим, компьютер попросит перезагрузиться. Перезагружаем его. Теперь нам нужно зайти в системные настройки. Открыть звук. И установить на выходе Channel 2. Закрываем. Переходим на цветочек. Выбираем пункт 2. Скачиваем с торрента программу Movavi Screen для записи экрана в Logic Pro. Запускаем Movavi. Здесь можно выбрать формат записи нашего видео. Здесь можно выбрать устройство. Выбираем Channel 2. Также можно выбрать системные звуки, он будет записывать, допустим, звук с iTunes. Заходим в Logic Pro, жмем General, настройки, аудио. Ставим выход Channel 2. Здесь ставим наш микрофон. Принимаем. И закрываем. Все. И нажимаем Record. Через 5 секунд у нас началась запись. Как видите, звук есть. Там у тебя идет запись? Ама. Рама. Ама. Запись. А-ла-ла. Рамага. Почудные причины минус слова в голове. Слова лишь хатман сильно сквозь островае. Представь, я верю, что ты сможешь и на самом деле. Вот в убеждении недели кастрюли из форели. Идите в теле отстану, чтобы стало пиздато. И сохраняем ее в MP4 формат. Подписывайтесь на канал.